Ну что это такое? Ты опять... Ты за что меня так... Ух ты, это же больно мне! И чего смотрим мы? М? Это что? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну ты опять? Ой, ах ты! Ах ты, бессовестный, бессовестный. Ты маму обижаешь. Это же не игрушки, это же вот это больно же. Как ты думаешь, это же больно? Опять задумался? Посмотри мне в глаза. Вот. Ну, будешь еще так делать? Нет, не будет он больше так делать, этот мальчик. Нет, вот так. Вот так он обиделся еще к тому же. Вот такой у нас Севастьян.